Готовим картошку фри в аэрогриле правильно. Загружаем первый раз, выставляем 160 градусов на 5 минут, так как картошка заморожена, она сначала должна прийти в нормальное состояние. Вот такая она получилась. Перемешиваем, загружаем, уже выставляем 180 градусов на 5 минут. В этот момент картошка уже дойдет внутри и будет почти готова. Но нам осталось сделать хрустящую корочку. Загружаем в третий раз, выставляем программу картофель фри, это 205 градусов на 5 минут. И вот такая красота у нас получилась.